Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик. Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит, и сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре средний танк советский А-43, проходная прокачиваемая ветка, танк 6 уровня. Вот, интересная машина, мне она нравится, и предлагаю начать обзор этого танка с его бронирования. Погнали. Итак, вот наш А-43. Давайте начнем с НЛД. Оно двухсоставное у нас здесь. Нижняя часть у нас приведенки 108, там хороший угол наклона. Верхняя часть НЛД 73 в приведенке. ВЛД 86, вверху 90. Вот, лючок пулемета 61, люк мехвода там, ну, те же самые 90. Как по корпусу, для средних танков здесь очень хорошее бронирование. Именно для средних танков. Башня, основная бронеплита у нас 90 мм в переденке, так-то она 75. Вот, маска орудия у нас закругленная. И маска орудия по центру 150. Вот ближе к пушке 75, а здесь уже 153. Вверху 349, вверху вот здесь, вокруг орудия 87. Внизу 152, кстати, пониже. Вот эта центральная часть вокруг пушки, которая выступает. В нижней части 150, по краям рядом с пушкой 81, 82. Люк наверху у нас. Вот эта часть 60, вот эта часть 120. Это 60, ниже опять 120. И это говорит о том, что вы, когда будете стрелять этому танку в люк, рискуете попадать вот в эти места. И если вы вдруг не на голде, на обычных снарядах, там на каких-то средних танках, ЛТшках даже, можете попадать сюда и будете не пробивать. Вот, а боковое бронирование 45, фальшборд 48, танковать он на самом деле что-то может, единственное подставляет щеку надгусеничной вот этой полочки, да. Он же, по сути, я так думаю, подбашенный цилиндр. Да, подбашенный цилиндр. А в целом может вытанковывать. Может. Так что, вот такая вот броня. Так, давайте полевую сразу посмотрим. Модернизацию повысим один уровень. Можем, да, все. Значит, во втором блоке скорости поворота ходовой. Крутая вещь. Оставил запряженную укладку. Тык-тык-тык, скорость горизонтального наведения. Я бы взял легкосплавные узлы крепления. В четвертом блоке от размера круга сведения. Что у нас тут? 0,34. Так. С разброса при движении ходовой. Поставил бы настройку рычагов подвески ему. Максимальная скорость на скорость. Ремонт ходовой. Хорошая вещь. К незаметности. А сколько он у нас назад катит? Так, мобильность. 23. Минус 5. 3% к незаметности. Блин, наверное, взял бы антибликовую маскировку фар на самом деле. Как-то вот так. По оборудованию. Так, стоп, пушка. Основные модули. Так. Основные модули. Я взял дырокол, пушку, и буду на нем катать. Это 57 мм, здесь 4. Вот 85 альфа. Здесь самое слабое место, это альфа. Здесь она 85. 112 пробития на основном снаряде, 189 на голде. 2,3 секунды на стоке заряжается пушка, 1,9 секунды время сведения, 0,34 точность, невероятная точность у пушки, 2200 ДПМ. Есть еще вот такая пушечка, да, у нее альфа пожирнее, но пробитие на голде хуже, хотя на основном снаряде повыше, дольше чуть заряжается, точность никакущая, ну как никакущая, 0,41 все равно не очень, да, 1,9 время сведения, ДПМ меньше. Я рекомендую катать на этом танке, вот на этой пушке, ставить на гусеницу, не давать танку развернуться противника и все, вот эта пушка просто блеск. Вот, по башне. По башне бронирование 60-45-45. Ага, здесь броня выше. Однозначно нужно качать топовую башку. Вот, 48 скорость поворота. Здесь 48, 360 обзор. Здесь у нас 40. Так, что я говорю? 350 на 10 метров получше.
Так, по рации дальность 325, здесь у нас 525, по-любому ставить, все-таки средний танк, будем светить себе союзникам, получать дополнительный опыт по засвету. Мощность 640 лошадей, а здесь 500. Однозначно топовый двигатель, ходовой даже не обсуждается, нужно ставить, чтобы комфортно играть на этой машине. Вот, по снаряжению. Для этого танка прям наилучшие варианты. Это турбина в основной слот, дающий дополнительный буст на подвижность. Эту турбину. Обязательно досылатель увеличиваем, уменьшаем точнее КД. И, конечно же, просветленка, которая позволит вам не только настреливать, но и светить. Вот. По снарядам основной здесь ББХ. 990 скорость полета, 1238 на голде здесь подкол. Шикарная пушка, просто шикарная пушка. Вот. По скорости полета, что на ББХе, что на подколе, все четко. Вот. По снаряжению ремка, аптечка, автоматический огнетушитель, танк порой горит. Вот, но я поставил себе доп. Паёк, поскольку я экипаж посадил от объекта 140 и не переобучал на этот танк, вот, и, соответственно, хоть как-то минимизировать те потери, что я несу за счет такого вот дохлого экипажа, не переобученный на эту танк, я поставил доп. Паёк. Вот, а экипаж, 5 членов экипажа, первым перком командиру лампы, всем остальным ремонт, вторым перком боевое братство, дальше качать, как показано в таблице. Вот, по УВН пушки минус 5, никакущие УВН, к сожалению, но остальные параметры на уровне. По ХП 820, и это в принципе норма для средних танков на 6 уровне. Вот, удельная мощность двигателя 20, почти 6 лошадей на тонну, вперед 60, 23 назад. Перемещается танк очень схож, как ЛТшка гоняет. Хотя у нас есть броня. Вот, по незаметности у нас 15 неподвижных, 12 движений, но у нас перк незаметность вообще не вкачан. На этом танке можно поднять примерно до величин 23%, а неподвижный и 21 движений, насколько я помню. Вот, обзор у нас 393 метра, у нас штраф 28, так было бы 420, что очень неплохо с просветленной оптикой. Плюсы и минусы танка. Вот, танк небольшой, это плюс. По броне, как для средних танков, у нас есть броня какая-то там даже в корпусе, да и в принципе в башне, и лючок замануха. Плюс-минус по броне для этой машины. Вот, по незаметности нормальные здесь показатели, если будет вкачан перк незаметности у экипажа. Вот, по обзору тоже шикарный обзор. По обзору все хорошо. Вот, по пушке все ровно, за исключением, отлично, я бы даже сказал, за исключением УВН. Ну, блин, чем-то приходится жертвовать, когда строишь танки, наверное, не знаю. Вот, предлагаю уже отправляться в бой, прокатиться, так сказать, посмотреть, на что эта машина способна. Погнали. Так, итак, попали мы к 4-м левелам. Да. 4-очкам попали. Обзор танка у нас А43 средний. Танк советский, 6 уровня, проходная прокачиваемая ветка. Что ты очкуешь? Все нормально. Поедем будет. в город. Главное это, надо показать, что ты доминируешь. Сейчас проверим машину. Че да как, да че почем. Так, Павлак за нами едет. Марамойка пришла не одна, а с Арменом. Что-то помощники не едут.
Пили-выли делать будем. Да куда же? Плати бабло, говорит. Бла-бла-бла. Вот так, опустят ниже плинтусы. Ну, елки-палки. Я тогда достал свою морковку и дал ему морковку. Так, уйди от меня. Затандалили одному. Привет. Их украли! Произошла кража! Какие продуманные просто. Бьет так, человек на 5 метров отлетает. Что ты от меня хочешь? Начальника Рача. До встречи в кошмарных снах! Все! Ё-моё. Т-28. Начальника пришел. Да. Все плохо. Все очень плохо. Он мне водяры не даст. Я не растерялся, я же охранник. Это тебе сюрприз. Вот тут поломали, тормозни чуть-чуть. Других вариантов не было. Пам-пам. Воюю как могу.
борьба идет, это хорошо, борьба. Понятно вам или нет? Крути динамо, понял? Блин. Да урод, короче. Ну, 1600 настреляли, правда, последние набили на АФКшно. Но в целом, ну, неплохой средний танк. Чем-то напоминает Т-34-85. Давай, Тигруля, тащи. Есть. Проиграли. Переигрывать не буду. Реально, машина схожа с Т-34. С 85-кой прям. Что-то у них есть общее. Но только у этого подвижность получше. Но дрались как и львы. На отметку практически. Что могу сказать по этой тачке? Неплохая машина. У ВН не хватает. Подвижность хорошая. ХД пушки просто волшебная. Вот первое место по урону. 3 фрага. Вот, 3 человека дрались в этом бою. Все, остальные не знаю, что делать. Ну вот еще Т-67. Красавчик. Все остальное фигня полная. Ага, спасибо. Ребят, А43 точно тянет на 4. Неплохой танчик. Вот. Если у вас такой в ангаре, какой вы используете оборудование, вот, пишите в комментариях под видео. Ставьте лайкосы за такой бой. Вот. Подписывайтесь на канал и до скорых встреч в новых обзорах на моем канале. Пока. Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик.